получил ни одной награды музыкальной, да, ни MTV, ни Муз-ТВ, абсолютно, да. А все песни, можно сказать, хиты, даже посмертные песни, да. Вот. Так что самая, наверное, большая награда для Виктора была в этой вот народная любовь наша, да. То, что вся страна от Калининграда до Владивостока любит и ценит творчество.